Греция. Остров Крит. Отель Airy Beach and Village. Насладившись пляжным отдыхом, решаем посвятить один день автомобильной экскурсии по Криту, чтобы с головой окунуться в новые впечатления о пока еще неизведанных местах. Смотрите, как красиво здесь. Что делаете? Итак, являясь категорическими противниками групповых экскурсий, решаем взять на прокат автомобиль, чтобы самостоятельно осмотреть остров. Прокатные фирмы на Крите встречаются на каждом шагу. При их выборе советуем выбирать те, которые предлагают полное каско без каких-либо франшиз и желательно уже полностью заправленный автомобиль. В таком случае, возвращая автомобиль, вы заплатите за топливо ровно столько, сколько его использовали. В ближайшей прокатной конторе берем Nissan Micra Автомат за 45 евро в день. Сразу скажу, что за топливо мы заплатили 50 евро, плюс 10 евро за парковки. Итого дневная экскурсия нам обошлась 105 евро. Строя свой маршрут, планируем пересечь Крит по ширине и тем самым в один день хотим увидеть, во-первых, удивительные природные ландшафты острова, во-вторых, побывать на одном из самых красивых пляжей Крита Превели, в-третьих, искупаться в Ливийском море, в-четвертых, посетить главный город Крита Ираклион. Плотно позавтракав, с утра пораньше отправляемся в путь, ведь впереди 2,5 часа пути только в одну сторону. Дорожная разметка и знаки не вызывают никаких вопросов. Приятно, что в отличие от немцев, которые любят расставить мобильные радары чуть ли не под каждым кустом, греки честно предупреждают: впереди контроль скорости. Во время пути наслаждаемся окружающими нас ландшафтами, которые из холмистых постепенно превращаются в гористые.
Почти детский восторг испытываем, проезжая по ущелью Урталеотика. Дорога с обоих сторон сжата скалами, которые достигают высоты сотни метров. Выйдя из машины, чтобы полюбоваться видами, я впервые в жизни испытал на себе ветер такой силы. Казалось, если я немного подпрыгну, меня унесет, как воздушный шарик. Меня просто сносит ветром. Просто. Чем ближе к Превеле, тем дорога становилась все уже и постоянно шла в гору. Наконец мы достигли самой высокой точки маршрута. Перед нами раскинулось Ливийское море, покрытое белыми бурунами, вспененными очень сильными ветрами, которые не переставая дули в этой части острова. Изначально думая, что припаркуемся в непосредственной близости от пляжа, убеждаемся, что не ошиблись. Пляж действительно почти сразу по выходу из машины попадает в зону прямой видимости. Вот только разница между плоскостями, в которых находились мы и пляж, составила около 150 метров. К сожалению, парашюта мы с собой не захватили, и чтобы избежать примерно таких сценариев, осторожно спускаемся вниз почти козьими тропами. Во время спуска в голове кружилась единственная мысль: а как же обратно? Мужественно отогнав от себя любые сомнения, двигаемся вперед, точнее вниз. Будет, ребята, обратно нам очень весело. Я уже прям предвкушаю.
Итак, чем же примечателен пляж Превели? Прежде всего, он примечателен своей пальмовой рощей, которая буйствует благодаря реке Мегалопотамос, впадающей в Ливийское море. Также, думаю, никого не оставит равнодушной скала в форме сердца, которая возвышается прямо возле береговой линии. Я буду отбиваться от этих черепах. Ну вот это шипы вообще, очень острые. Острые? Очень острые шипы. Но. Вот они засохли в состоянии. Ну, я говорю, своеобразное оружие. Все, ладно, пошли. Для начала исследуем рощу. Так как планируем входить в воду, раздеваемся. Сразу скажу, никаких раздевалок на пляже нет, поэтому оставляем одежду под ближайшей пальмой. Жалеем, что не взяли специальные пляжные обуви кораллок, которые тут бы пригодились идеально. Ну, Макс самый смелый, давай вперед. Ну, ого, не хочу так глубоко. Все, наконец-то мы нашли брод. Вечер просто сносит. Но приятное. Такой мелкий камушек. Но водичка прохладная. Не, ты ему в рот не попала, вот он все, он возмущен. Ты не слишком стараешься. А там все глубоко? Я добрался до самого конца. Молодец. Ну, туда глубоко идти? Да, там глубоко надо заплыть. Ясно. Сейчас. Возвращаемся на пляж. Небольшая иллюстрация того, комфортно ли загорать на пляже. Смотри, что делается, а? Что делается? Итак, за свою жизнь мы купались в Черном, Балтийском, Красном, Мертвом, Средиземном, Эгейском морях. Добавляем в свою копилку еще и Ливийское море.
За кадром оставляю наше восхождение в обратную сторону. Просто замечу, что мы буквально вспорхнули на почти отвесную стену. Садимся в машину и уже по знакомой дороге едем в Ираклион, или, если угодно, Хераклион. Так или иначе, город назван в честь мифического героя Геракла и является административным центром Крита. Я сразу быстро перемещать и это. Оставляем машину на современной роботизированной парковке, а сами устремляемся в центр города. Первым запланированным пунктом нашей экскурсии по городу становится самый старый из фонтанов города — фонтан Бемба, названный именем архитектора, который построил его в 1588 году. Фонтан высохший. Фонтан выполнен из мрамора, в его центре мы видим некую безголовую скульптуру. Для нас таки осталось загадкой, то ли так и было задумано, то ли статуя потеряла голову позже, вследствие неосторожного с ней обращения. Там повернем где-то, идем пройдемся улочкой. Идем дальше по улочкам города, чтобы увидеть нашу следующую цель – кафедральный собор Святого Мины, построенный во второй половине 19 века и посвященный покровителю острова Святому Мине. Здание храма с большим куполом, высокими звонницами и ажурными линиями окон возведено по образу и подобию византийских церквей. В день нашей экскурсии храм был закрыт на реконструкцию, поэтому мы не смогли оценить его внутреннее убранство. Сейчас мы видим одно из красивейших зданий города – Венецианскую лоджию, к сожалению копию, построенную в 60-х годах 20 века взамен уничтоженного оригинального здания 17 века. Недалеко от венецианской лоджии расположен фонтан со львами или фонтан Морозини, названный в честь венецианского адмирала, прославившегося в морских сражениях с турками за остров Крит. К сожалению, так же как и фонтан Бемба, фонтан Морозини не работал, и это в разгар туристического сезона. Непорядок, скажу я вам. Думаю, Морозини был бы недоволен. Что вам бутон? Подходим к греческой православной церкви собору Святого Тита. Настоящий облик церковь Святого Тита приобрела в 19 веке, восстановленная после сокрушительного землетрясения, разрушившего многие строения Крита. Расположенный на просторной площади в окружении пальм, храм кажется простым, но в то же время арабские и венецианские мотивы придают ему определенную уникальность. Внутри храм украшают деревянная люстра и разноцветные витражи на окнах.
поминаем своих усопших и продолжаем свою пешую прогулку по Ираклиону. Последней нашей туристической целью является морской порт города. По пути видим строение, в котором некогда хранился арсенал города. Доминирующим объектом порта является средневековая крепость Кулес, что в переводе с турецкого буквально означает «морская крепость». Честно говоря, первое название крепости, придуманное еще венецианцами, Рока эль Маре, что значит «скала у моря», мне кажется более поэтичным. Греки, вам должно быть стыдно за это. Грязища, мусора столько. Кошмар. Но непонятно, что это изображено. В отличие от предыдущего барельефа, здесь мы четко видим льва как символ святого апостола Марка, являющегося одновременно и покровителем Венеции, и покровителем крепости в Ираклионе. Ну пройдитесь. Где конструкции находятся? Это волнорез. Сейчас мы видим бюст Никоса Кицикиса, одного из основателей современного порта Ираклиона. Преодолеваем еще 100 метров по пирсу, чтобы увидеть граффити, украшающие вал на пирсе. Большинство из изображений посвящено разным эпизодам греческой мифологии. Ну, наверное. И украл там кого-то. Это путешествие с Волгодоном. Угу. Это не знаю что. Так, знаток греческой мифологии Тасёныш не определил этот мурал. Ну это тоже. Не, ну это... Ну это вот кто-то намуравил. Ага. Ну это Это же просто. просто. Вы готовы, дети? Возвращаемся обратно к автомобилю. На часах уже половина шестого, с Ираклиона до отеля еще минут 20 пути, так что как раз приедем к началу ужина. Таким образом, наша экскурсия длилась чуть более 8 часов. Много или мало мы увидели за это время, судите сами. Если вам понравилось видео и вы хотите еще, заходите на мой канал. Там есть что посмотреть, скажу я вам. Буду признателен за лайк и подписку на канал. Ну а пока.